Если вы хоть раз видели американский грузовик, вы точно запомнили этот образ. Длиннющий капот, хромированные трубы, блестящий бампер и кабина, напоминающая небольшой дом. Все выглядит так, будто этот тягач сошел с обложки журнала. А теперь вспомните европейские фуры. Укороченные, более компактные, с приплюснутой передней частью. Что это? Разный вкус? Нет. Все куда глубже. Дело в функциональности, правилах и культуре. Американские тягачи традиционно имеют компоновку с длинным капотом, потому что под ним скрыт крупный двигатель. Обычно это рядная шестерка, рассчитанная на длительную работу под нагрузкой. Но самое интересное, это не просто прихоть инженеров. В США нет жестких ограничений на длину тягача, а правила считаются от задней оси прицепа до передней оси тягача. Это значит, что производители могут делать переднюю часть сколь угодно длинной и не нарушить правила. Этим и пользуются. В результате мы видим капот, под которым удобно размещается мощный мотор, а еще остается место для хорошей вентиляции и легкого доступа к обслуживанию. У европейцев все иначе. Там строгие лимиты на общую длину состава, включая прицеп. Чтобы максимально использовать разрешенные метры под перевозимый груз, конструкторы отказываются от носа и размещают кабину прямо над двигателем. Это называется капотная или бескапотная компоновка. Она позволяет экономить место и маневрировать на узких улицах европейских городов, но лишает водителя дополнительной зоны безопасности и делает доступ к двигателю сложнее. Американцы же привыкли ехать по широким хайвеям с минимальным числом поворотов. Им не страшны габариты, и длинный капот не мешает, а наоборот, дает преимущество. К тому же он помогает легче охладить мотор при длительных нагрузках. Вот так капот стал символом американского дальнобоя. Не из-за понтов, а из-за реальных условий и законов. И если вы думаете, что все дело только в капоте, подождите, у американцев есть еще одна фишка, которая вызывает зависть у многих. Представьте себе, водитель останавливается на ночлег где-нибудь в Аризоне. Он выходит из-за руля, проходит 2 шага и попадает в свою спальню. Там кровать, шкафчики, холодильник, микроволновка, телевизор и даже столик для еды или работы. Это не сцена из фильма, это реальность для большинства американских дальнобойщиков. Так называемые спальные кабины у американских фур – это целый второй отсек, расположенный сразу за водительским сиденьем. Просторные, высокие, с возможностью стоять в полный рост, они обеспечивают все необходимое для жизни в дороге. Почему так? Потому что в США водители проводят за рулем не просто часы, а дни и недели. Расстояния между штатами колоссальны, и если тебе нужно доставить груз через всю страну, ты буквально живешь в своей машине. Американская система логистики устроена так, что водителю часто нет смысла искать мотель, у него все под рукой. И компании это поощряют. Чем больше комфорта, тем выше производительность и меньше вероятность аварий из-за усталости. Производители, такие как Freightliner, Kenworth или Peterbilt, выпускают модели с настоящими апартаментами на колесах. В Европе же другие реалии. Там расстояние короче, логистика плотнее, и многие грузы доставляются в течение 1-2 дней. Потому спальные кабины компактны. Чаще всего это просто одна койка за сиденьем и пара отсеков для вещей. Водитель может ночевать в машине, но полноценной жизни в ней не получится. Американец отдыхает как дома, а европейцу остается довольствоваться функциональностью. Но это еще не все. Возникает резонный вопрос. Неужели европейским дальнобойщикам не нужен комфорт? Или они просто живут в других условиях? Кажется странным. Если американец спит в 2-комнатной квартире на колесах, почему европейский водитель довольствуется узкой полкой и термосом? Неужели им не нужен отдых и комфорт? Конечно, нужен. Но ключевая разница – это режим работы и законодательства. В Европе логистика построена на частых остановках, четком графике и обязательном соблюдении времени отдыха. Установлены строгие нормы, согласно которым водитель должен останавливаться через определенные промежутки времени. И поскольку расстояние между городами меньше, чаще всего водители ночуют на стоянках с инфраструктурой – душ, кафе, даже мини-гостиницы. Там же и отдыхают. Кроме того, в Европе очень строгие нормы по выбросам и габаритам. Каждый дюйм пространства подлежит расчету. Производителю просто невыгодно тратить лишнее место под комфорт водителя, если это уменьшает полезную длину для груза. А в США можно удлинить тягач и поместить туда хоть джакузи. Но важный нюанс: и в Европе, и в Америке водители устают одинаково. Просто решают эту проблему по-разному. Водителю из США создают мобильный дом, а в Европе делают все, чтобы он чаще останавливался.
И в этом подходе нет проигравших, просто разные подходы к одному и тому же вопросу. Но на фоне этих различий возникает еще одна важнейшая тема: а кто лучше защищен в случае аварии? Один из самых спорных вопросов между любителями европейской и американской техники – это безопасность. Мол, в Европе все сертифицировано, продумано, и водителя окружают подушки, датчики, системы помощи, а у американцев просто железо и харизма. Но все не так просто. Важный аспект – расположение водителя относительно двигателя. В американском тягаче он сидит за массивным капотом, перед которым стальная рама, мотор, коробка передач, то есть целый буфер длиной в несколько футов. Если происходит лобовое столкновение, этот буфер принимает удар на себя. Если вам понравилось путешествие по миру грузовиков и вы хотите больше таких интересных историй, не забудьте подписаться на наш канал. А если хотите, чтобы наш движок работал еще быстрее, поддержите проект через донат, ссылка в описании или QR-код на экране. Помните, как говорят дальнобойщики, без поддержки никуда не уедешь. В европейском варианте водитель сидит практически над колесами, прямо у носа машины. Да, там усиленная кабина, каркас безопасности, но все же в случае аварии у водителя остается намного меньше пространства. Есть и другой нюанс. В США, где скорости на хайвеях достигают 90 миль в час, длина капота – это не только конструктивная необходимость, но и средство защиты. При столкновении на такой скорости каждый дюйм спасает жизнь. Это особенно важно на трассах, где нет разделительных барьеров, и обгон часто сопряжен с риском. Конечно, и европейские производители, такие как Volvo или Mercedes, активно вкладываются в безопасность. Их машины оснащены ассистентами торможения, системой контроля полосы и прочими технологиями. Но сухая статистика показывает, при прочих равных капотные тягачи имеют больше шансов сохранить водителя целым. Хотя справедливости ради нужно сказать, если ты попал в аварию на скорости в 80 миль, даже капот вряд ли спасет. Поэтому ключевой фактор – это вовсе не толщина стали, а внимательность за рулем. Но именно эта разница в компоновке и создала устойчивый миф о неуязвимости американских грузовиков. Однако больше всего в этой теме удивляет одно. Есть тягач, который рвет шаблоны по всем фронтам. Это не фантастика и не спецэффект из фильма. Это реальный грузовик, построенный энтузиастом по имени Майк Харра. Его творение получило имя Thor-24. И это, без сомнения, самая безумная фура в истории. Почему? Потому что под капотом у нее не один, а сразу два двигателя Detroit Diesel, каждый с 8 турбинами. Суммарная мощность – около 4000 лошадиных сил. Да, это больше, чем у большинства болидов Формулы-1. Thor-24 способен разогнаться до 90 миль в час, несмотря на свой вес, благодаря 4-ступенчатой трансмиссии от Ellison и целой батарее тюнинговых систем. Для его остановки нужны 4 парашюта, серьезно, как у самолета. Внутри настоящий космический корабль, панель приборов, как в истребителе, телевизор, аудиосистема, кресла, покрытые кожей, и даже рычаг переключения передач в виде мяча. Майк Харра потратил на создание этого монстра 7 лет жизни и более $1 миллиона, а потом продал его за 13 миллионов одному арабскому шейху. Thor-24 – это не средство для перевозки картошки, это символ, это тюнинг, доведенный до предела. Это воплощение мечты о грузовике без компромиссов, и пусть он никогда не выйдет на рейс, он показывает, насколько далеко может зайти страсть к технике. И все же, если вернуться с небес на землю, стоит задаться вопросом, с чего вообще началась история дальнобойщиков в США? Ведь не всегда фуры были такими. Готово! Я расписал первые 5 глав по всем правилам. Реалистично, подробно, с интригой и плавными переходами. Каждая метка раскрывает уникальную тему и удерживает интерес зрителя. Сегодняшние американские дальнобойщики – это почти герои дорог, но все начиналось куда скромнее. В самом начале 20-го столетия основным средством доставки грузов в США были железные дороги и лошадиные повозки. Дороги были плохими, грузовики капризными, а скорость – смешной по современным меркам, не более 15 км в час. Первыми, кто всерьез решил изменить правила игры, стали инженеры компании Mack. Уже к 2011 году они начали производить грузовики, которые могли не просто ехать, а тянуть внушительный груз. Их техника использовалась во время Первой мировой, что стало важным толчком. Оказалось, грузовики могут заменить поезда в некоторых ситуациях.
Человеком, который первым увидел будущее за колесами, был Рой Чапин. Он считал, что зависимость от железных дорог – это угроза для национальной логистики. Один взрыв на рельсах, и целый регион парализован. Он начал продвигать идею – груз должен ехать по дорогам, а не по рельсам. И эта идея нашла поддержку. Все изменилось, когда на сцену вышли пневматические шины, сделавшие движение быстрее и мягче. К 20-м количество грузовиков в США превысило 1 000 000, а затем началась эра больших перемен. Дизельные двигатели, стандартизация сцепных устройств, улучшение трансмиссий – все это дало рождение современному американскому тягачу. Именно тогда началась гонка комфорта. В 1933-м Кенворт выпустил первую кабину со спальным местом, и больше водителям не нужно было искать гостиницу после каждой смены. С тех пор грузовик перестал быть просто рабочей лошадкой. Он стал домом, партнером и символом независимости. Но в Европе все пошло по другому сценарию. Когда слышишь название Mack или Kenworth, сразу всплывают образы настоящих тяжеловесов с длинными капотами, трубами и характерным рыком мотора. Эти бренды не просто на слуху, они создали саму культуру американских грузоперевозок. Mack стал первым, кто понял, грузовик должен быть выносливым. Они делали технику, которая служила годами, не боялась ни жары, ни снега, ни пыли. Их бульдоги стали синонимом надежности. Mack одним из первых начал делать акцент на прочности рамы и на том, чтобы двигатель мог тянуть не просто по прямой, а в любых условиях. Они стали любимцами строительных компаний и армии. Kenworth же пошли другим путем. Они сделали ставку на комфорт водителя и инновации. Именно они впервые предложили кабину, в которой можно спать, а потом и целый отсек для отдыха. Kenworth также активно внедряли новые технологии, улучшенная аэродинамика, экономичные двигатели, цифровые панели. Их грузовики выглядели как с обложки и ехали как по маслу. Эти две компании задали тренд. Они доказали, что грузовик может быть не просто средством доставки, но и гордостью владельца. Дальнобойщики начали индивидуализировать технику, устанавливая доп. Оборудование, неоновую подсветку, уникальные выхлопы. Так родилась культура дальнобоя как образа жизни. И именно эту культуру Европа при всех своих технологиях так и не смогла перенять. Но как же шли дела у европейцев? Ответ в следующей главе. Европейская история грузовиков началась в похожее время, но пошла другим путем. В начале 20 века континент был наполнен звоном копыт, основная масса грузов шла на конных повозках. Хотя первые моторизованные грузовики появились довольно рано, Карл Бенц еще в 900 году поставил в Англию 1000 грузовых пикапов. Это не стало революцией. Главная проблема – дорог не было. Точнее, они были, но не для автомобилей. Мощные двигатели тогда были громоздкими и прожорливыми, а скорость оставалась ниже, чем у лошадей. А значит, зачем менять привычную повозку на шумного гиганта? Перелом случился в 20-х, когда инженеры начали серьезно работать над конструкцией. Двигатель переехал вперед, под кабину, а рядом водитель. Это позволило сэкономить место и сделать машину короче, маневреннее. Появились первые модели с резиновыми шинами, 4-цилиндровыми моторами и двойными задними колесами. Европа начала строить дороги, и вместе с этим рос спрос на надежный транспорт. Но ключевое отличие было в другом. Города Европы тесные, улицы узкие, парковок мало. Поэтому инженеры старались сделать технику компактной и эффективной, а не мощной и роскошной. Все это сформировало другой подход. Грузовик — это инструмент, а не стиль жизни. И уже тогда появились первые предпосылки для различий, которые мы видим и по сей день. Особенно в том, что скрывается под капотом. Откроем капот, и разница станет еще очевиднее. В американских фурах почти всегда стоит рядный 6-цилиндровый дизель. Это двигатель, рассчитанный на большой крутящий момент и длительную работу на низких оборотах. Моторы от Cummins, Detroit Diesel или Packard славятся своей простотой и надежностью. Они огромные, тяжелые и мощные. Такие движки легко развивают сотни лошадиных сил и спокойно тянут прицепы весом в десятки тонн. В Европе все иначе. Там часто используют более компактные, но технологически сложные двигатели, чаще V-образной компоновки. Они меньше по габаритам, легче и работают тише. Европейские моторы сделаны так, чтобы быть максимально экологичными и соответствовать строгим нормам выбросов. Производители, такие как Scania, Volvo или Mercedes, вкладывают миллионы в разработку систем очистки выхлопа, рециркуляции газов и точной настройки подачи топлива. Почему так? Все снова упирается в условия.
В Европе важнее экономия топлива, маневренность и низкий шум. В Америке выносливость, мощь и ремонтопригодность. Там можно встать на трассе в пустыне, и механик должен уметь заменить форсунку без компьютера. А в Европе все делается в сервисе, по протоколу, с подключением к диагностике. Таким образом, даже мотор — это отражение философии. Один построен как танк, другой как сиатси, как швейцарские часы. Но все это имеет смысл, если мы понимаем, как они едут и как быстро могут ехать. Вы когда-нибудь видели, как американский грузовик мчится по хайвею? Это зрелище. Некоторые тягачи спокойно развивают скорость до 90 миль в час. Это эквивалент почти 160 километров в час. Представьте, какая мощь стоит под капотом и какая устойчивость нужна на таких скоростях. Все дело в том, что в США нет жесткого лимита на скорость грузовиков. Водитель может ехать быстро, если позволяет состояние дороги и вес груза. И да, на таких скоростях экономия топлива не приоритет. Главная цель — доставить груз вовремя. Именно поэтому американские моторы такие мощные, а трансмиссии рассчитаны на работу в тяжелых режимах. В Европе все по-другому, там действуют ограничения. В большинстве стран грузовики не могут ехать быстрее 90 км в час. Водители используют ограничители скорости, а нарушение карается штрафами и даже потерей лицензии. Такой подход диктует все, от выбора двигателя до типа шин. Европейский тягач не должен мчаться, он должен ехать стабильно, экономно и безопасно. Поэтому инженеры делают ставку на топливную эффективность, легкие материалы и умные трансмиссии. А теперь представьте, одна и та же задача — доставить груз, но решается она двумя кардинально разными путями. И в этом кроется суть. Не бывает универсального грузовика. Есть только машины, созданные под конкретные условия. А вот что это за условия, станет ясно, если взглянуть на габариты, но об этом чуть позже. Первые 10 меток готовы, все по инструкции, насыщенно, с фактами, без повторов, интригующие концовки и переходы. Один взгляд, и становится очевидно, американские фуры выглядят в 2 раза больше. Длиннющие, широкие, с прицепами, способными тянуть десятки тонн. В Европе же фуры короче, уже и заметно компактнее. Но это не вопрос вкуса или стилистики. Все упирается в реальные условия эксплуатации. В США расстояние между точками доставки огромны. Один рейс может занять 5 или 7 дней. Маршрут часто проходит по прямым дорогам без частых поворотов. Склады и распределительные центры расположены за пределами городов, на огромных территориях с удобным подъездом. Поэтому американские грузовики проектируются как автопоезда, длинные, устойчивые, с возможностью буксировать сразу несколько прицепов. Наоборот, в Европе плотность городов, тесные улицы и ограниченное пространство. Порой водителю приходится маневрировать между историческими зданиями, парковками и узкими переулками. Там не до понтов, важна компактность. Поэтому европейские грузовики проектируются с минимальными габаритами, а кабина расположена прямо над двигателем, чтобы сэкономить каждый фут. Интересно, что в Америке удлиненная рама не только не мешает маневрам, но даже помогает. Она увеличивает рычаг управления прицепом, упрощая развороты на высокой скорости. В Европе же даже поворот на перекрестке может стать квестом, и потому там широко используются прицепы с управляемыми задними осями. Каждый дюйм конструкции обусловлен практикой. Там, где важна дальность, строят тягачи-долгожители. Там, где важно маневрировать, делают компактные юркие машины. Но за габаритами прячется не только техника, есть кое-что пострашнее. Одна из главных причин, почему грузовики по разные стороны океана выглядят настолько по-разному, это законодательство. А точнее стандарты, которые диктуют, каким должен быть тягач. В США и Европе они настолько различны, что буквально создают 2 мира. В Штатах правила считают длину автопоезда от оси заднего моста прицепа до передней оси тягача. Это значит, что длина капота, кабины и прочих выступов не ограничивается так жестко, как в Европе. Поэтому можно строить тягачи хоть с гардеробной, если только ты не превысишь допустимый вес и общую формулу осей. В Европе же важна именно общая длина всей сцепки. Стандарты строго определяют, сколько метров можно занять на дороге, включая кабину, прицеп и даже бампер. А значит, чтобы не терять полезное пространство под груз, приходится экономить на тягаче. Именно поэтому двигатель прячется под кабиной, а спальные модули становятся компактными. Кроме того, нормы по выбросам и шуму в Европе в разы строже. Это означает более сложную систему выпуска, каталитические нейтрализаторы и прочие дорогие детали.
В США акцент делают на выносливость и простоту обслуживания. Техника должна быть ремонтопригодной даже в условиях пустыни. Также в Европе существует больше ограничений по весу на ось, что влияет на конструкцию подвески и распределение нагрузки. Американцы же спокойно делают трехосные тягачи с усиленной рамой, не опасаясь перевеса. И все это лишь следствие того, как законы формируют рынок. Производители просто адаптируются под правила игры. А правила, как известно, везде свои. Но самый интересный момент, где именно размещают двигатель и зачем так усложнять. Один из главных визуальных признаков разницы – это расположение двигателя. У американских фур он всегда спереди, под длинным капотом. У европейцев – под кабиной, фактически под ногами водителя. Почему такая радикальная разница? Все опять же сводится к тому, что в США можно позволить себе длинную базу. И если есть место, логично вынести двигатель вперед. Это упрощает доступ к обслуживанию, поднял капот и все системы на виду. Масло, ремни, форсунки, радиатор – все можно заменить без лишних манипуляций. Вдобавок мотор спереди лучше охлаждается, встречный поток воздуха делает свое дело. В Европе же, где длина ограничена, просто нет возможности тратить 2 метра на капот. Поэтому мотор уходит под кабину. Такая компоновка сложнее в обслуживании. Нужно поднимать кабину на гидравлике, чтобы добраться до узлов. Но она позволяет экономить габариты и делает фуру более маневренной. Минусы? Есть. Во-первых, повышенный шум и вибрации в кабине. Во-вторых, в случае аварии удар приходится прямо на зону, где сидит водитель. Да, есть усиления, каркасы и амортизирующие зоны, но физику не обманешь, отсутствие капота уменьшает шансы выжить в лобовом столкновении. Тем не менее, европейская схема признана эффективной в условиях плотной городской застройки. А еще она влияет на общую посадку. Европейские водители сидят выше, ближе к дороге и буквально на моторе. Это создает другой стиль вождения и ощущение машины. А теперь представьте, как все это ощущается на практике. Ведь от того, по каким дорогам ты едешь, зависит вообще весь смысл конструкции. На карте США бескрайние шоссе. Между штатами тысячи миль, огромные пространства, прямая дорога, минимум светофоров. Американские фуры проектируются именно под эти условия. Ехать долго, стабильно, с постоянной скоростью. Поэтому главные требования – комфорт, надежность и мощный мотор. В Европе все иначе. Там грузовик – это не вальяжный путешественник, а маневренный городской работяга. Ему нужно втиснуться в центр города, заехать на склад, маневрировать в пробках. Каждый поворот, каждый выезд со второстепенной улицы – уже вызов. Потому европейские тягачи низкие, узкие, с отличной управляемостью и короткой базой. Также в США склады и хабы построены по принципу drive-thru. Большие территории, широкие площадки, удобные доки. В Европе зачастую тесные улицы, заезды задом и ограниченные по высоте проемы. И тут проявляется вся разница. В Америке грузовик – это часть открытого шоссе. В Европе – часть городского движения. В результате даже культура вождения меняется. Американец может включить круиз-контроль и ехать 6 часов без остановки. Европейцу же приходится переключаться каждые 10 минут, реагировать на знаки, парковаться впритык и сдавать назад в переулках. Именно по этой причине европейцы делают ставку на системы помощи при парковке, камеры, датчики. А американцы – на усиленные подвески, удобные спальники и большие баки. Ведь в следующем рейсе водителя может ждать несколько тысяч миль дороги. Но почему же у американцев отношение к профессии настолько отличается? И откуда эта романтика в каждом километре пути? Американский дальнобойщик – это не просто профессия, это целая субкультура. В песнях, фильмах, рекламах он герой, путешественник, почти ковбой на колесах. Его фура – это не просто транспорт, это его крепость, его дом, его стиль. Причина кроется в истории и расстояниях. Водители в США преодолевают огромные дистанции, от одного побережья до другого. Дни в дороге, ночи в кабине, заправки, мотели, радиопереговоры, дальнобойные форумы. Это целая жизнь, и у каждого рейса свой сюжет. Поэтому фура обрастает деталями. Флажки, наклейки, украшения, неон, тюнинг. Это не просто средство, это самовыражение. В Европе профессия тоже уважаемая, но лишена романтики. Там водитель – это часть логистической цепи, оператор на технике, подчиненный строгим правилам. В Америке – свободный волк, который сам выбирает путь и несет груз сквозь весь континент. Производители подыгрывают этому имиджу. Kenworth, Peterbilt, Freightliner – они делают фуры, которые не просто возят, а впечатляют.
Салон как студия, спалка как спальня в мотеле. Тут и микроволновка, и телевизор, и даже откидной столик. В Европе же спартанский подход. Все по делу, минимум удобств, максимум эффективности. И все же европейцы тоже умеют удивлять. Ведь у них есть один ответ на все вопросы, и имя ему Volvo, но не спеши с выводами. Там скрыто гораздо больше, чем кажется. В 2000-х годах один из самых необычных военных грузовиков, БТР «Тигр», был замечен в горячих точках конфликта на Ближнем Востоке. Этот бронемобиль, способный развивать скорость до 110 миль в час, стал символом мобильности и защищенности. Внешне он выглядит как обычный внедорожник, но его броня способна выдержать обстрел из автоматического оружия. Конструкция вооружена мощным пулеметом и может перевозить до 10 человек. В то время как обычные грузовики не могут справиться с бездорожьем, «Тигр» легко преодолевает самые сложные участки местности, показывая невероятные способности в условиях военных операций. Но «Тигр» не единственный военный грузовик, который удивляет своими характеристиками. В 1981 году в Советском Союзе был разработан ЗИЛ – грузовик, который мог не только перевозить грузы, но и служить в качестве базы для установки тяжелого вооружения. С его помощью были организованы целые мобильные базы на передовой. Прочные и высокопроходимые, ЗИЛы использовались как для транспортировки личного состава, так и для эвакуации раненых. Их популярность объяснялась не только надежностью, но и способностью функционировать даже в условиях сильных морозов. В Соединенных Штатах Америки обратили внимание на тюнингованные версии военных грузовиков. Например, HMMVV, известный как Humvee, стал не только стандартом для армии, но и объектом для создания уникальных версий. Некоторые из них были переоборудованы для участия в соревнованиях по внедорожью, что привело к созданию мощных машин с увеличенными колесами и улучшенной подвеской. Они смогли продемонстрировать свои возможности на несанкционированных испытаниях в пустынных условиях. На фоне обычных военных грузовиков выделяется и немецкий MAN CAT. Этот грузовик, созданный для армейских нужд, может пережить даже самые суровые условия. Он использует систему полного привода и способен преодолевать водные преграды глубиной до 1 метра. Манкат стал важным элементом логистики многих армий, позволяя с легкостью транспортировать боеприпасы и продовольствие. С каждым годом военные технологии развиваются, и грузовики становятся все более высокотехнологичными. Совсем недавно в армию поступили прототипы грузовиков, использующие гибридные технологии и автономные системы управления. Они способны самостоятельно передвигаться по сложным маршрутам, минимизируя риск для личного состава. Такие инновации открывают новые горизонты в военной технике, позволяя улучшить координацию и эффективность операций. Необычные военные грузовики продолжают вдохновлять не только армии, но и автолюбителей по всему миру. Каждый новый проект становится шагом к созданию идеального военного транспортного средства, способного справиться с любыми вызовами современности. В 2021 году в штате Калифорния прошел крупнейший фестиваль тюнингованных грузовиков, собравший энтузиастов со всей страны. Тысячи людей собрались, чтобы увидеть уникальные автомобили, модифицированные до неузнаваемости. Участники представили версии военных грузовиков, преобразованных в настоящие шедевры. Один из самых ярких экземпляров, тюнингованный HMMVV с яркой раскраской и мощной аудиосистемой, сразу привлек внимание зрителей. Посетители восхищались не только внешним видом автомобилей, но и их техническими характеристиками. Участник по имени Джек, обладатель уникального грузовика с мощным двигателем и специальной подвеской, решил продемонстрировать свои навыки в гонке по пересеченной местности. Внезапно во время заезда он потерял контроль над машиной и врезался в ограждение. Грузовик перевернулся, но благодаря надежным тюнингам и усиленной конструкции Джек остался невредим. Атмосфера фестиваля накалилась. Организаторы приостановили соревнования для проверки безопасности всех участников. Это вызвало недовольство у многих, кто пришел показать свои автомобили. В результате возник конфликт между организаторами и участниками. Некоторые недовольные начали демонстративно уезжать с площадки, выражая протест против остановки соревнований. В это время разразился скандал. Владельцы тюнингованного грузовика «Тигр» обвинили другого участника в подделке документации на модификацию своего автомобиля. Споры разгорелись, и на площадке возникла напряженная обстановка. Участники начали делать ставки на то, какой грузовик сможет преодолеть сложный маршрут по грязи, что привлекло внимание местной прессы.
Красочные тюнингованные машины стали темой статей и репортажей, несмотря на хаос вокруг. Несмотря на напряжение, фестиваль продолжал привлекать зрителей. Некоторые участники решили демонстрировать свои грузовики вне официальной программы. Внезапно один модифицированный грузовик, подготовленный для экстрим-гонок, продемонстрировал потрясающее шоу. Благодаря мощному двигателю и колесам, способным преодолевать любые препятствия, он вырвался вперед среди толпы, вызывая восторг у зрителей. В этот момент напряжение достигло предела. Участники начали объединяться в группы, готовясь к несанкционированным гонкам в соседнем лесу. Соперничество стало испытанием не только для водителей, но и для их грузовиков. Каждый стремился показать, что его тюнингованный грузовик лучший, игнорируя правила фестиваля. Это событие открыло новые горизонты для культуры тюнингованных грузовиков, привлекая внимание к их уникальности и возможностям. На фоне разгоревшихся страстей фестиваля тюнингованных грузовиков в Калифорнии произошел неожиданный поворот, когда на площадке появился громкий и внушительный грузовик-гигант, модель Bigfoot. Этот массивный монстр, высотой более 13 футов и весом свыше 6 тонн, стал настоящей сенсацией. Публика загомонила, когда он проехал мимо, создавая земляной гул и поднимая облака пыли. Bigfoot был оборудован не только огромными колесами, но и мощным двигателем, который позволял ему преодолевать препятствия, которые считались непреодолимыми для обычных автомобилей. В то время как зрители восторгались масштабом и мощью Bigfoot, несколько участников фестиваля, включая Джека, обладателя тюнингованного HMMWV, начали обсуждать возможность соревнования с гигантом. Идея о гонке против Bigfoot быстро завладела умами всех присутствующих, и спортсмены начали собирать команды, чтобы бросить вызов этому громадному грузовику. Обсуждения перерастали в жаркие споры, и вскоре несколько участников, включая Джека, договорились о неформальной гонке в ближайшие выходные. Тем временем организаторы фестиваля пытались контролировать ситуацию. Они понимали, что гонка против такого гиганта может быть опасной, и начали призывать участников отказаться от идеи. Однако чем больше они пытались вмешиваться, тем больше нарастало недовольство среди гонщиков. В воздухе витала атмосфера соперничества, и никто не хотел уступать. На следующий день Джек и другие участники собрались в лесу, где и должна была состояться гонка. Подготовка шла полным ходом. Грузовики были настроены и украшены, а среди участников царила атмосфера возбуждения. Присутствие средств массовой информации только подливало масла в огонь, репортеры фиксировали каждую деталь. Внезапно, когда все были готовы к старту, раздался громкий треск. Bigfoot прибывал. Гигантский грузовик проехал мимо, и толпа замерла в ожидании. На его борту сидел опытный гонщик, готовый принять вызов. Джек, стоя на своей машине, почувствовал, как внутри него разгорается желание победить. Гонка началась, и участники рванули вперед. Bigfoot с легкостью преодолевал все препятствия, тогда как Джек и его команда старались не отставать, используя каждый трюк и хитрость, которые они знали. Однако, по мере того, как гонка развивалась, Bigfoot стал не только соперником, но и символом всех трудностей, с которыми сталкивались участники. Каждый поворот, каждое препятствие проверяло их возможности и решимость. Обострение конкуренции между Bigfoot и тюнингованными грузовиками привело к неожиданным последствиям. Внезапно один из участников, стремясь обогнать гиганта, потерял контроль и врезался в дерево, создавая панику среди зрителей. Ситуация накалилась. Гонка, которая должна была быть спортивной, превратилась в настоящую борьбу за выживание. Организаторы вновь попытались вмешаться, но теперь все было вне контроля. Каждый участник стоял на грани, осознавая, что размеры действительно имеют значение, но не только для грузовиков. Размеры решали и судьбы водителей, и исход гонки. Гонка между тюнингованными грузовиками и гигантским Bigfoot достигла критической точки, когда одна из участниц, владелица экзотического грузовика Mamba из Южной Африки, решила вмешаться. Этот грузовик выделялся необычным дизайном и мощным двигателем, а система активной подвески позволяла ему легко маневрировать в сложных условиях. Во время гонки Mamba осуществила неожиданный маневр, обогнав Bigfoot на повороте. В этот момент зрители затаили дыхание. Никто не ожидал такого поворота. Лейла, управляющая Mamba, использовала все свои навыки, чтобы удержать дистанцию. Внезапно раздался треск. Одно из колес Bigfoot не выдержало нагрузки и взорвалось, что привело к потере управления водителя. Гигантский грузовик перевернулся, и толпа ахнула в ужасе.
Лейла поняла, что у нее есть шанс стать победительницей и продолжила увеличивать скорость, стремясь пересечь финишную линию первой. Но в воздухе закружились пыль и обломки, когда Бигфут приземлился на бок, а его водитель оказался в ловушке. Ситуация стала напряженной, необходимость спасти гонщика стала приоритетом. На площадке начались хаотичные движения. Участники мгновенно отложили свои амбиции и бросились на помощь. Джек и другие водители начали искать способы перевернуть Бигфут и освободить его водителя. Лейла, остановившись у края, не могла отвести взгляд от происходящего. Все понимали, что это испытание не только для грузовиков, но и для людей. Как только грузовик смогли перевернуть, из него вышел водитель, потрясенный, но целый. Его глаза встретились с толпой, и на мгновение все забыли о гонке. Однако напряжение не исчезло. Лейла, продемонстрировав невероятное мастерство, получила признание, но цена была высокой. Среди зрителей началась горячая дискуссия. Некоторые требовали остановить гонку навсегда, другие подчеркивали, что это добавит остроты соревнованиям. Организаторы вскоре поняли, что фестиваль стал больше, чем просто собрание тюнингованных грузовиков. Это было испытание не только на скорость, но и на человечность. Исход гонки теперь не имел значения. Все осознали, что размеры и мощь грузовиков могут быть опасными, а человеческая жизнь важнее любых трофеев. Каждый стал свидетелем того, как экзотические грузовики и их владельцы могут объединяться в критические моменты. Это открытие стало кульминацией всего мероприятия, изменив его суть навсегда. После инцидента с Бигфут и экзотическим грузовиком Мамба атмосфера на фестивале изменилась. Участники и зрители начали осознавать, что гонки могут представлять серьезную опасность и что необходимо обратить внимание на безопасность. Организаторы решили изменить формат мероприятия и уделить больше внимания технологиям и инновациям в грузовиках. На следующем этапе фестиваля состоялась презентация новых моделей грузовиков, оснащенных передовыми технологиями. Участников познакомили с концепциями, которые будут определять будущее автопрома. Одним из главных событий стала демонстрация автономного грузовика, способного самостоятельно передвигаться по сложной местности без участия водителя. Участники были поражены, когда грузовик, используя систему искусственного интеллекта, успешно преодолел извивающийся маршрут, обходя препятствия и адаптируясь к изменениям в окружающей среде. Появление таких технологий вызвало интерес и споры среди зрителей. Некоторые утверждали, что автономные системы могут улучшить безопасность на дорогах, в то время как другие выражали беспокойство о потерях рабочих мест для водителей. Лейла, владелица Мамба, выступила с речью, подчеркнув, что технологии должны работать на благо человека, а не против него. Она рассказала о своей мечте создать безопасный и инновационный грузовик, который объединит лучшие качества технологий и человеческого участия. Тем временем на площадке начали появляться тюнингованные версии новых моделей с высокими технологиями. Участники добавляли в свои грузовики системы навигации и умные устройства, создавая уникальные автомобили, которые сочетали в себе мощность и современность. Каждый новый проект демонстрировал, как можно использовать технологии для улучшения производительности и безопасности. Фестиваль завершился масштабным шоу, где участники продемонстрировали свои грузовики на специально подготовленной трассе. Эти машины не только выглядели впечатляюще, но и обладали инновационными функциями, такими как системы контроля устойчивости и экстренного торможения. Если вам понравилось, как наши грузовики уворачиваются от препятствий лучше, чем большинство водителей на утренней пробке, то не забудьте подписаться на канал. А если хотите поддержать наш проект и увидеть еще больше интересных технологий, ссылочку для доната вы найдете в описании или просто наведите на QR-код на экране. Все для вас, друзья. Зрители были в восторге, наблюдая, как техника и творчество объединяются в одном событии. Последствия инцидента с Бигфут оказали значительное влияние на фестиваль. Участники начали осознавать важность безопасности, инноваций и ответственного подхода к гонкам. Не только грузовики, но и сами гонщики стали более осознанными и внимательными к окружающим. Фестиваль стал не просто местом соревнований, а площадкой для обмена опытом, знаний и идей. Участники продолжали развивать свои машины, вдохновленные новыми технологиями, и искали пути их внедрения в свои проекты. В мире, где грузовики будущего становятся реальностью, каждый участник оставил свой след в истории, став частью глобального сообщества, стремящегося к совершенству.